Ребят, всем привет! Мне подписчик скинул какой-то мод, называется Верите. Так, это что за коробка? Пиу-пиу-пиу. Привет, я Верите, твой персональный помощник. Окей, я понял. Сколько будет 2 плюс 2? 4. Хорошо. Где находится ближайшая деревня? 6 километров. Хорошо. Что еще скажешь? Обернись на 90 градусов. Хорошо, я тебя возьму. Реально? А ты прав. Пиу. Так. А реально? Ты прав. Хорошо, где тогда находится ближайшее озеро? Рядом очень. Хорошо. Ой, правда? Пойдем. Верите, а ты и правда умный? Очень. Ладно, и негде жить, так что построй где-то домик, что ли. Например, вот здесь. Ну и вот здесь. Ну пусть вот здесь. Хорошо. Бах. О, Господи. Здесь второй этаж. Верите, а ты можешь кое-что достроить? Да. Конечно. Вот здесь будет кровать. Кроводиод. Он делает сейчас мой рабочий стол, ладно? Бах! О, как! А можешь еще стул сделать? Конечно! Бах! О! Это прикольно. Ну, поставь здесь еще столик. Хорошо. Бах! Да как ты это быстро так делаешь? А вот так! Ладно, я сюда. До ночи. Ой, спать. Ой. Ой, Господи. А что я здесь оказался? Так. Ой, Верни, а что с тобой? Я всегда такой был. Разве нет? Я не помню, чтоб ты так
выглядел. Выглядел по-другому. Всегда так не улыбался. Ладно, допустим, мне это снится. Ладно, я спать. Ой, господи. Господи. А что так ярко? Ладно. Не так ярко. Так, смотрите, все нормально? Нормально. Он навсегда таким страшным не останется. Ладно, смотрите. Где находится ближайшая шахта? 50 километров. А где там находятся алмазы? Сразу же. Они там везде. Ладно. Хорошо. Ты тут пока посиди, а я пойду поищу. Так, ребятки, я вернусь, когда буду. О, господи, здесь везде алмазы. Так, ладно. Где тут у меня был? А вот он. Все, я добыла алмазов. А сейчас мне надо вернуться. Через несколько дней. Так, ой, О, не надо, это держите. Фу. Господи, ты кто, блин? Ой, господи. Я никогда не ожидал вот этого. Так. О, господи, помогите! Фу, что это? Господи, я не ожидал такого. Господи, почему верите такой страшный? Допустим, не хочу к нему подходить. Господи, что это? Господи. Чё он так вытянулся? Всё, испугался очень сильно. Господи, это даже на вещь не похоже. Так, я возьму свой фонарик, может, оно боится света.